Друзья, всем большой привет, с вами Лада, и в этом видео по многочисленным просьбам я покажу, как плету внутренний бортик у самой шкатулки. Как-то в интернете я нашла такой способ, мне он показался проще всего, и теперь я его и использую. Поэтому, если вам эта тема интересна, то я приглашаю вас к просмотру. И заранее предупреждаю, что эта шкатулка была сплетена в качестве образца для того, чтобы показать на ней технологию плетения внутреннего бортика. Всем приятного просмотра! Итак, перед тем, как плести внутренний бортик, нам с вами нужно подготовиться. Здесь у меня образец, он сплетен веревочкой в 2 трубочки, и 3 ряда проплетены веревочкой в 3 трубочки, чтобы сделать некое утолщение. И сейчас я буду заканчивать ряд веревочкой в 3 трубочки, делать плавный переход на следующий ряд. У меня уже есть видео очень подробное на эту тему, ссылочку на него вот здесь оставлю и в описании под видео. Ну и покажу тоже сейчас. Итак, у нас 3 рабочих трубочки, у нас есть начальная стоечка, вот она, от которой идет первая рабочая трубочка, вот это начальная стоечка. Я закончила плести ряд, остановилась именно перед начальной стоечкой. И сейчас делаю плавный переход на следующий ряд. Так, беру крайнюю правую трубочку, пропускаю 2 стоечки, завожу ее за третью. Так, натягивать ее не нужно. Завела, здесь она у меня подклеивается, но это чуть попозже покажу. Так, крайнюю правую трубочку 2 стоечки пропускаю и за третью, то есть перед той, за которую мы только что завели предыдущую трубочку рабочую, вот так вот. И эту тоже перед вот этой за третью стоечку, то есть раз, два, три за третью. Отлично, переход у нас с вами сделан. Итак, форму я убираю, потому что с ней очень неудобно. Итак, все вот эти вот рабочие трубочки я вывожу сюда, а вот эту вот я сейчас буду обрезать и вот туда вот подклеивать, потому как она нам больше не нужна. А здесь лучше подклеить. Да, здесь лучше подклеить, тогда она будет совсем незаметна. На ПВА обязательно. И вот так вот ее убрать прищепочкой, это место зафиксировать, чтобы все приклеилось. Так, ну вот все приклеилось. А теперь мы со стоечками делаем вот что. Я немного их вот таким вот образом наклоняю вперед. Сами стоечки. Немного их увлажняю перед этим процессом и наклоняю вперед. Можно, кстати, вместо веревочки в 3 трубочки делать загибку розгу, и тогда вот эти вот стоечки выводить уже вот туда внутрь. Но в принципе можно и вот из веревочки в 3 трубочки. Я обычно веревочку в 3 трубочки плету и потом внутренний бортик. И теперь я проплетаю ряд, оплетаю вот эти стоечки, но они как бы наклоняются у меня вперед. То есть вот этими 2 рабочими трубочками я начинаю проплетать ряд, а стоечки у меня как бы наклоняются вперед, и тем самым я вот их вот так вот оплетаю.
Здесь я заканчиваю ряд, то есть я дошла до начальной стоечки. Вот она у меня начальная, от которой пошло плетение. Сейчас я вот это вот, это получается крайняя правая, немного увлажню, крайняя правая идет через одну вот туда вниз, вот так вот, и это идет вот сюда, тоже вниз, за следующую получается. Ряд закончен. Там я их сейчас обрежу и спрячу. Вот что у нас пока получается на данном этапе. Все стоечки смотрят внутрь. Вот так вот. Пока здесь у меня приклеивается, я перехожу к следующему этапу. Он у меня будет заключаться в том, что я стоечки буду заводить одна за другую. Как бы они будут у меня снизу идти, то есть вот таким вот образом все это выглядит. Маленький огрызочек трубочки я ставлю под первую стоечку поближе. И ее сейчас буду заводить за следующую и выводить наверх. Вот таким вот образом. Далее здесь то же самое. Следующая стоечка пойдет также вниз и наверх. Здесь также вниз, за стоечку и наверх. Здесь также за стоечку и наверх. И вот по всему периметру шкатулочки мы с вами эти действия повторяем. Я их придерживаю, иначе они будут выскакивать. Здесь главное не запутаться, потому что они у нас все вместе тут в одном пучке. Но если четко действовать вот этому плану, то не запутаешься. Так, друг за дружку как бы вот они выходят. Вот что получается. Так, ну и вот подошла я к самому началу, вынимаю этот остаток трубочки и эту очень аккуратненько завожу, получается, под низ и вывожу ее наверх. Итак, здесь очень аккуратными нужно быть, потому что у нас очень много манипуляций со стоечками. Вот, поэтому с ними нужно быть очень-очень аккуратненькими. Смотрите, у нас, посмотрите, какой бортик получился от края, да, то есть у нас где-то 1,5 сантиметра, и этого достаточно, чтобы потом у нас села крышка хорошо. А теперь мы с вами вот так вот стоечки наверх направлением придаем, то есть вот они у нас уже встают. Отлично. И сейчас мы их будем оплетать. Я все стоечки вот так вот наверх сейчас выгну, как я говорю, чтобы плетение поняло, что я от него хочу. Вот так вот. И сейчас буду оплетать стоечки. Теперь мы с вами переходим к завершающему этапу. 2 трубочки я взяла и одну трубочку вставляю вот сюда, прямо внутрь. Вторую трубочку вставляю вот сюда. Там я их подклею обязательно, но это пока не сейчас. И начинаю оплетать вот эти вот стоечки.
веревочкой в 2 трубочки обычной. Вот таким вот образом. То есть, смотрите, я рабочие трубочки не подклеивала, да, я их просто вставила вот в эти зазоры, которые у меня образовались при заведении стоечек друг за дружку. Я посчитала, что это будет лучший вариант. Там их можно подклеить, и просто этого места не будет и видно, что где-то мы начинали ряд. Вот. И сейчас вот таким вот образом я плету внутренний бортик, который у меня уже практически получился. Здесь стоечки у меня очень близко друг к дружке расположены, наверное, меньше 1,5 сантиметров есть. Вот, поэтому плести мне здесь немного сложновато, но в принципе я специально это сделала, чтобы внутренний бортик показать, такой более плотный сплести. Вот. Вот таким вот образом. И уже при плетении мы эти стоечки ставим в вертикальное положение. То есть поднимаем стоечку, оплетаем ее, подтягиваем стоечку. Вот таким вот образом. И дальше плетем. Что получается? Нарастили трубочки рабочие, плетем дальше. А здесь мы даже можем просто плести без переходов на следующий ряд. Но это как вам уже нравится. Я переход не буду веревочкой из 2 трубочек делать на следующий ряд. Буду плести вот так вот по спиральке. Так, по-простому. Главное вот эту прямоту стоечек выдерживать, и все будет окей. Ну вот, в принципе, мы дошли до начала. Вот наше начало. Да? Сейчас мы с вами эту оплетаем. Дальше. Здесь главное их не наклонять вот туда, а оплетать в вертикальном положении. Можно по форме это делать. Можно по форме. Даже лучше и по форме, тем самым у вас прямота стеночек у бортика будет не нарушена, можно так сказать. Ну вот я сейчас поставила форму и проплету уже второй последний ряд по форме. Это сделать, конечно, гораздо проще. Главное, чтобы форма подходила, а тут вы уже просто контролируете прямоту стоечек.
Теперь показываю окончательный результат того, что у нас получилось. Вот такой внутренний бортик готов. Так он выглядит изнутри. Стоечки я обрезала под нолик. Считаю, что здесь загибка не нужна. И смотрите, за счет того, что мы стоечки, оплетая, укладывали вовнутрь, да, на первом этапе, мы с вами увеличили немного расстояние от края шкатулочки до края внутреннего бортика, тем самым крышка шкатулочку будет очень хорошо закрывать, ничего не мешает, открывается, закрывается совершенно спокойно, свободно. Какой совет могу дать? В первую очередь такой. Расстояние между стоечками должно быть хотя бы 1,5 сантиметра, не меньше, потому что вот здесь у меня было меньшее расстояние, и плести, конечно, было не очень удобно. И еще такой момент, когда мы стойку укладываем вовнутрь, то расстояние между ними еще больше сужается, это тоже надо учитывать. То есть если у вас уже в шкатулке между стоечками очень узкое расстояние, то здесь оно будет еще уже при таком способе плетения внутреннего бортика. Ну и, конечно, со стоечками нужно быть аккуратными, предельно аккуратными, потому что у нас столько манипуляций с ними, да, мы их и так, и сяк, и этак, вот, они должны быть у нас очень хорошенькие, мы не должны их теребить лишний раз. Ну вот я надеюсь, что видео вам это понравилось, оказалось полезным в какой-либо его части. Обязательно ставьте большие пальчики вверх, вам легкого плетения, вдохновения. Увидимся очень скоро в следующих видео и трансляциях. Пишите ваши комментарии, ваши вопросы, отзывы. Обязательно на все отвечу, с удовольствием с вами пообщаюсь. Пока-пока!